Тому що якщо кубка депутатів має за, за мету сховатися від громади і проводити виїзне засідання на території трудного заводу, ремонт підприємства, тобто ховаючись, то навпаки, на, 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 наша мета довести до населення конституційні права і обов'язки всіх громадян. Суду в прижній міської ради. Бажаю, власне, Вопрос, который сегодня рассматривается в вашем заседании. Вопрос касается не лично литвичных взаимоотношений с Зарок. А вопрос касается всей территориальной общины нашего. Поэтому интерес к данному процессу, он сегодня находится на таком уровне, что истекшие пять месяцев после выборов и непринятие законных мер со стороны чиновников, избранных народом Новомосковска и ставших еще и руководителями в городе, исполняя свои обязанности, то проведение этого судебного заседания в условиях этого зала, нашего суда городского, конечно, на мой взгляд, не, нецелесообразно. Тем более улица Советская, 14 или теперь Ведьманская, 14, это один и тот же адрес, это народный дом. Это не здание секретаря городского совета или заместителя городского головы, это даже не здание мэра города, это не здание того бюрократического аппарата, который там есть, это здание народа. Вот представители сегодня находятся в зале. Поэтому я поддерживаю обращение третьей стороны. Вот, и поддерживаю нашего представителя, защитника интереса территориальной общины, о проведении выездного судебного заседания в здании народа Новомосковска. Тем более, что пятая статья Конституции Украины говорит о том, что единым джерелом влады и носием суверенитета в Украине есть украинский народ. Они а ни в коей мере не секретарь городского совета, не мои заместители и даже не православные.